Друзья, всем привет! Вы на канале Прусские Копатели. Сегодня я решил пуститься во все тяжкие. На улице жуткий ветер, только закончился дождь. На полях просто, не знаю, болото, мягко говоря. Снимать на улице даже вступления не стал, потому что там вообще даже с микрофоном слышно ничего не будет. Не знаю, сейчас вам слышно, нет? Как задувает. Задувает прилично. Сегодня к обеду обещают порывы до 22. Поэтому не знаю, в каком формате снимать буду. Комментировать, я думаю, находки будет бессмысленно. Все равно вы ничего не услышите. Наверное, прям просто буду показывать видео на фоне этого сильного ветра. И, наверное, буду просто какие-то комментарии потом прописывать вам, чтобы было понятно хотя бы, что да как. На поле невозможно ходить, хоть и песок, облипаешь так, что просто кошмар. Спустился чуть ниже, тут вот так подрасчищено, у меня тут первый сигнальчик. Место замусоренное, видно то, что много советского хлама всякого. Что-то вот маленькая копеечка, да, я так и думал. Попадает первая монетка. Такая малютка. Одна копейка, 1982 год. Вот и омонетились. Состояние неплохое. Все. Пойдем дальше бродить. Выпадает у меня еще что-то кругленькое. Такую ямищу вырыл. Вот она лежит. Фенюшка, наверное. Давайте откроем. Ну да, она самая. Один феник Кайзер. Слушайте, состояние такое неплохое. Сейчас почищу. Ну да, такая бодренькая. 1891 или 4 1894 год. Один феник. Вот уже хоть что-то немецкое попадается. Походим здесь еще немножко, а так планирую переезжать. Очень много советского мусора. Здесь прямо вот в деревьях вообще помойка. И здесь тоже такое себе. Ладно, немножко походим. Время еще много у нас. И если что, куда-нибудь переедем. Погнали. Друзья, я переехал на другое место. Смотрите, как погодка-то распогодилась. Вообще шикарно. Несмотря на ветер, солнце прямо улыбается. Не знаю, посмотрим, что за место перспективное. Нет, я здесь еще не ходил. Не знаю, где-то стерняк, где-то диск. Надеюсь, будет не так мокро. Посуше, чем на поле. Все, ребят, не переключайтесь. Погнали на поиск. Сменил два места. Вообще уже часа полтора находок нету. Как я и говорил, во все тяжкие занесло меня, шел к домикам, а здесь глина, оказывается. Это просто капец. Ноги не отлипают, лопату вообще почистить не могу просто. Как это сделать, я не представляю. Просто жесть. Вообще просто лопата тяжеленная. Тут сигнал просто хороший, не знаю, попробую такую лопату выкинуть. Какая-то ерундовина очередная. Из-за таких вот шмурдяков, столько сил теряется. Не знаю,
пойду я, наверное, отсюда. Потому что это какое-то издевательство, не коп. Попробую поискать где-нибудь рядом. Пусть без домиков, но хотя бы по суше. По песочнине, что ли, поле. Не знаю. Сейчас придвинусь. У меня наконец-то находочка. Цинковая единичка. Вот она. Состояние такое, ничего. Здесь песочек. Прям чистый-чистый. Никакой пропаганды. Да, немного сегодня монет попадается. Да условия такие тоже. Здесь вот нашел местечко, так, конечно, по суше, чем на предыдущем поле. Ладно, похожу немного, будет интересно. Может, завтра сюда вернусь, посмотрим. Сделал шаг. Еще цинкушка. Да, они как грибы. По одной не бывает. Так, давайте положим ее куда-нибудь. Вот сюда. Здесь у меня еще семечко. В ямке. Не знаю, можно пином, конечно, даже не копать, попробую. Вот сигнал не глубокий. Так. Нет, все-таки, наверное, лучше копнуть. Здесь уже сильно звенит. А, нет, это у нас мусор. Ну, ладно, не получилось контента. Иду к машине уже. Вот у меня торчит. Сначала думал серебрушка, блин, потом сотрюшка присутствует. Даже не солнышко. Да. Надежда, что серебро. Не знаю, завтра, может быть, сюда еще приеду и продолжу снимать. Сегодня особо показывать нечего. Увидели, монет немного. Так что посмотрим. Может быть, завтра удастся что-нибудь найти. Ну что, день второй. Вернулся я на это же поле. Немножко с другой стороны зашел. Спустя час копания поисков, наконец-то выпадает первая монета. Я уже вижу, что это пятерочка, колоски. Вот в таком бодром состоянии. Монетный двор А, 1924 год. Хорошая монетка. Хорошее начало. Ой, у меня тут печалька такая выскочила. Такая. Когда тут по-братски можно понять. Не знаю, какая вот эта птичка. Почта, не почта. С этой стороны она запартизанена или что, не пойму. Просто убитая. Да, жалко. Очень жалко. Ладно, если бы целая, хотя бы гнутая. А тут вообще печаль. Ладно, все равно заберем. Да, ничего так больше мне не попадалось. Поиски. В конце покажу кучу этих поисков. И одна монетка. Пятерочка, колоски. Ладно, и двигаюсь потихоньку к машине. Может, что-нибудь еще выскочит. Посмотрим. Вот такой вот развальчик здесь. Куча битья, кирпича. У меня тут глазами вот такая находочка. Вот такая вот плитка. Напольная. Не пойму. Или на стену. Здесь вот такие вот надписи. Пока не разобрать. Ну, заберу.
Дома почищу. Такая интересная вещица. Почти целая. Вот здесь немножко только сколы с этой стороны. А так прям вообще состояние класс. Наверное, напольная стоит. Да, тут, конечно, непонятно. Ну, прикольно. Ставьте лайки, ребят. Такая необычная находка в полях. Едь на песочек, говорили они. Будет сухо, говорили они. Пока я доставал тут какой-то жбонь, я теперь выбраться просто не могу. Просто зыбучие пески. Пока одну достаешь, застревает. Без собак. Давай. Короче, продолжение следует. Буду выбираться, двигаться до машины. Надеюсь, выберусь. Не переключайтесь. Добрался я до машины. 5 минут выбирался из этих песков. Как видите, ни один сапог не пострадал при этом. Ну и что, сегодня по находкам, конечно, все грустно. Вот такая вот кучка поисков. Одна монетка. Пятерочка. Хоть сохранчик неплохой. Ну и такая вот грусть, печаль. Когда-то была прягой. Вот здесь с птичкой с такой. Не знаю кто. Что-то я предполагаю почта. Не знаю, подскажите, поправьте, если не прав. Ну и плитка. Пока шел, даже придумал предназначение. И, по-моему, буду использовать как фотофон для находок. Буду для формы выкладывать. Посмотрим, заодно почищу надписи с обратной стороны. Посмотрим, что за завод-производитель. Ну и что там еще написано. Ну, в общем, так, сейчас буду отмываться, переодеваться и отправляюсь домой. Ну, вы, ребят, ставьте лайкосы, подписывайтесь на канал, не забывайте жать колокольчик. И всем до новых встреч. Пока.